Так куда же пропадает еда? Думаю, вам следует проследить. Мия, иди сюда, девочка. Что с тобой, Мия? Ребята, почему Мия все время мяукает? Не знаю. Может быть, она хочет есть? Как хочет есть? Я все время наполняю ее миску корма. Ну тогда давайте пригласим доктора. Так, на что жалуетесь? Она все время мяукает. Да не вы на что жалуетесь, а вы на что жалуетесь, мадам. Все понятно. Мия говорит, что никто не кормит ее. Она голодна. Как голодна? Я все время наполняю ее миску корма. А какой корм вы ей даете? Лучший корм. Mera Finest Fit? О, ну это шикарный корм премиум класса для котят. В его составе молозиво, основная часть белка животного происхождения и отличная витаминно-минеральная добавка. В чем же тогда дело? Может быть, у вас есть другие животные, которые съедают корм Мии? Нет. Так куда же пропадает еда? Думаю, вам следует проследить.